Ой, а тебе, как миленькой, не стыдно. Ой, да на заре, ты гулять пришел. Ой, на заре, как ты гулять пришел. Ой, да не пора, ой, не пора ли миленькой жениться. Ой, да молодой, молодою себе жену брать. Да, вы мне молчите, вам не нравится гулять, вам так этот сингал. Сингал? Ой! Я это по сравнению с прошлым годом. А что в прошлом году у вас?